Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. Опять убежишь? Да, опять я буду убегать. Когда кто-то перебивает? А зачем? Когда кто-то перебивает, я, я сразу убегаю. Ну ты же звук вырубаешь. Зачем вырубаешь? Я не вырубаю. Вы там я звук. все этим продаете. Когда кто-то а, перебивает, да. когда кто-то перебивает, я его просто скипаю. Все, Интересно общаться с человеком, который да, не умеет да, вести конструктивный разговор. Ну, скипаешь и общаемся. Давай, давай вопросы, пообщаемся. Вопросы? Блин. А у тебя нет вопросов? Но если нет ты вопросов. утверждаешь, что я выключаю звук, тогда ты должен был также запомнить, что я вопросы не задаю на начале разговора. Я предлагаю возможность собеседнику да, выбрать да, любую тему. Да тема, ладно. Тема война политика. Чего уж тут вокруг да угол. О с тобой точно, наверное, не в тему говорить. Об автомобилях. Или, может, хочешь об автомобилях. Я жду, как ты... Я общаюсь на политические темы. Если у тебя есть какие-то вопросы, вот, политика, задавай война. Ну, тогда, я знаю, задавай общаешь, тогда что -то. вопросы. Батрусы, блин, не знаю. Слышал что-нибудь? О чем? Что там в Курской области происходит на сегодняшний день? Продолжает Украина. Говорят, говорят, ваши 110 километров квадратных уже потеряли. Наши так говорят. За сегодняшний день. Наши говорят. Ваши? Да, ваши говорят, что и под Покровском ничего не происходит. Все стоит на а месте, когда населенные пункты теряются. Кто говорит? Сырский, доклад... Сырский докладывает вашему. Я задаю институт. вопрос, кто сказал, что Украина потеряла 110 квадратных километров в Курской области? А, это данные с источников с наших. Министерство обороны Российской Федерации. Да нет, это как бы не из Министерства, там не только же министерство освещает, там есть прям подразделение, где кто-то из этих самых из бойцов. Лади... А, Лапить э, Лапить недавно... э, командир Чайхмата. О, Лап... Ну, тот, который не увидел ВСУ на границе. Не увидел ВСУ на ага. Когда он Сейчас говорит, приаконно. командир Чайхмата. Чего? Слушай, ты либо разговариваешь по моему, раз либо Командир, будешь... Командир Чайхмата, который является командиром по защите Курской области, заявлял 7 августа о том, что он не увидел украинских войск на тех позициях, где они находились. Где он это говорил? На каких позициях? Я вообще не знаю, о чем ты. Может, выпуск... Ладно, ссылайся а, мне за... на любого там. Может, тебе кажется. -ссылайся. Я тебе говорю, что происходит на границе. Ты в курсе не на границе, в Курской области. Ладно, другой вопрос. Хрен, хрен с ним что-то происходит. Спрашивал тебя или нет, по твоему мнению, по твоему мнению, это все было затеяно в Курской области. Расскажи мне. Как это зачем? Война идет между Украиной и Российской Федерацией. Нужно да. выходить на новые да. границы, начинать также на территории Российской Федерации. Почему? Как это зачем? Две стороны ценой, воюют. Ценой, ценой потери своих территорий. Российская Федерация теряет свои территории. Ценой, обруш... ценой обрушения фронта. Я же, тебе на... отвечаю. Я же тебе отвечаю: Российская Федерация, вместо того, чтобы укреплять, гр... тебе... не перебивай. Российская Федерация, вместо того, Российская Федерация, вместо того, чтобы контролировать свои границы, вот, не защитила своих жителей, но продолжает наступление в Донецкой области. Там войска наши прошли, а вы их не защитили. Угу. Вот те, аналогичная ситуация с то есть Донбассом. То, что обрушение фронта на Покровских направлениях, это нормально. То есть то, что там у тебя командиры в ваших же каналах пишут, что. Дайте нам снаряды, резервы, вы их все кинули на курс, это нормально. Не И мне о том, что нужно прорывать в другом месте. Да, Было Белокуровское как бы... направление, Харковское направление, Луганское, Херсонское, Запорожское. Теперь новое направление еще есть, Курское. Зона боевых действий расширяется. То есть ну не может быть а так, что цель, война, цель, цель война, этого расширения. расширение, она, ли... там уже расширение все. линии фронта боевых действий. Расшири... Да. А ты понимаешь, что расширение, увеличение линии фронта, она требует насыщения войсками этой, этих новых километров линии фронта. Как вижу украинские войска стоят в Курской области, ага. вот и разбили... каким-то образом Каким-то образом да. контролирует эту часть уже свешаме. Мне интересно, мне интересно, ты разговариваешь про военные темы, политически не знаю. Ты мне задаешь вопрос: зачем? Поеду... Я тебе отвечу. Ну, потому за что ты глупости зачем? говоришь? Линия фронта ты будет говоришь, расширяться, глупости. и она будет Понятно. также относиться к нас... границам Российской Федерации. Да, вот так вот оно и будет происходить, да. Вы не можете защитить есть своих просто граждан. Чтобы, просто чтобы сделать еще лишние там несколько Вы... десятков, сотен километров. Во-первых, Зачем С... это нужно? Сумскую не знаю. область. Просто, чтобы были. В Сумскую область не заходят дорогогруппы, не обстреливают артиллерии. То, что происходило в течение двух лет. Сум... Курскую область не обстреливают артиллерии. Не летают там FPV дроны. Вот это как раз таки это пока не считается? Вот это, вот это как раз таки и является частью спецоперации. А -а -а -а. Буферная зона в Курской а -а -а -а. области. Да. Смысл, да. Было, смысл было терять большущее количество военнослужащих, чтобы зайти в пол Волчанск. Ответь мне на вопрос. Вот смысл терять был большое количество специальных. Я обученный... тебе задал вопрос а, по поводу об... Волчанска. Не уходи от вопроса. Смысл было, волчанс... смысл было заходить в Харковскую область, в Волчанский, и терять большущее количество военнослужащих. Где Российская Федерация уже как... там где Российская Федерация Что как уже там... как два месяца а сейчас... не продвигается? Какой смысл? продвинулись, мы заморозили пока фронт. Кстати, ну, ну, а а почитать, какой смысл? я Волчан. задаю час. вопрос, какой смысл? Сейчас я тебе скажу, подожди. Я сейчас, тебе я задал вопрос, скажу, какой подожди. смысл? Подожди, я сказал тебе, подожди. Давай, давай, ищи. Ищи, ищи. Волчанск. Волчанское. Волчанское направление. Кстати, да, что-то не слышал оттуда новостей. Сейчас посмотрим, что, что там происходит. Я тебе задаю вопрос не что там а происходит, да Я... вот мой час, вопрос следующий. Какой смысл назад, было так. туда заходить? Смысл объясни мне. Отодвигание линии фронта, создание буферной зоны, чтобы аналогия, Сумск... не аналогия Курской аналогия области, аналогия Курской области. А, э, вот так, да? Я вот тебе только... об этом что говорил, я тебе что об этом сказал 5 минут назад. Я ты понял. не понял. Ты сейчас привел пример. Я думаю, отодвигаете... я надеюсь, ты понял. Ты другое сказал просто. Я, ты тебе сказала... Сказала... я тебе сказал, что? Я тебе сказал я тебе сказал по поводу буферной зоны. Давай, не уже. не. По поводу буферной зоны ты слова ли, сказал? ты Я сказал тебе, что фронта. заходила раньше ДРГ группа Российской Федерации, доставала артиллерия и летали FPV дроны. Войска зашли и сделали буферную зону. Ну, Это точно мои так, слова. Достают, точно Это так, мои да. слова еще раз. Буферная зона в Курской а, области. А по Щебекину, по Щебекину, как доставали боеприпасы, так и достают. И вот эта буферная зона в Волчанске вообще никоим образом не повлияло на то, что происходит ну. в Чебекино. Ну вот, пожалуйста, наши официальные лица ВСУ не удалось ослабить э, вооруженные силы РФ у Волчанска, а так и на Курскую область. Бог ты мой, я тебе Это еще было раз говорю. 23 вопрос августа. заключался не в том, что там происходит, вопрос заключался в том, а... зачем. Ты уже ответил, что ты читаешь. Я уже услышал ответ. То я тебе также в... могу прочесть. Волчанском... Я тебе также могу прочесть вот официальное заявление наших представителей, зачем заходили в Курскую область, буферная зона. А... Ну и давай, давай, а, прокомментируй мне. А... Заявление официальных лиц, давай. За это было сделано, да, ну, Давай, Буферная про комиссию, зона давай. в Там Буферные Буферные зоны области. Никто читаю. из ваших официальных лиц не употреблял это слово. Так. Итак, 19 да. августа 2024 год. Зеленский дает интервью да. и заявляет, что цель наступления ВСУ в Курской области создание буферной зоны на территории Агрега, заявил президент Украины. Так и пишешь. Создание где? А ну... Че это да ты мне? Меня... Первый раз слышал. Давай, про давай. давай. Дома. Сейчас увидим. Кто это? Интервью. Блин. Это ежедневно интервью. он записывает вечером видео, Блин. где говорит о том, Блин. с кем он проводил разговоры и так далее. 19.08 Пробурская. Ну-ка, Зеленский сделал заявление да, слушай. Ты смотри, какой ты а, молодец. Создание некой буферной зоны. Блин, я употребил это слово. Просто больше я это слово не слышал. мне не интересует, создание слышал, зоны, не да, слышал. Ты мне задал молодец. вопрос, я тебе ответил. Ну, все, расставьте, ну, типа, расставьте. вот эта расставьте. твоя ирония. Ну, она еще, вообще ничему. Ну все, удалось, Удалась, молодец, удалась. Молодец, буферная молодец, зона. Как мы видим. Очень буферная хорошо. Зона, да. Ну окей, хорошо, хорошо, хорошо. Ну вот, ладно. Буферная зона. Как, думаешь, сколько там она еще продержится? Я че тебе? Это буферная зона. Я, я ну как ты думаешь? Не, я тебе не говорю строй прогнозы там, я не знаю для генштаба вашего. До Нет. окончания ну, боевых действий да. пока две стороны не договорятся о выводе войск с чужой территории. А, то есть ты считаешь, что. О, сейчас ты вернулся, отличненько. Ну. Я посмотрел, какое у меня соединение 5G или 2,4G. Вот ты начинаешь Вот меня сейчас включить, уже как хорошо. Следующие свои... вопросы. Давай ты их не задай. Я, я у меня нет вопросов. Тебя. Я тебе об этом сказал на начале разговора. Ну, что ты такой? А что такое? Диалог же, вопросами ну, Ладно, расскажи мне, что там произошло в Полтаве? Что там? Училище какого? Институт? Россия связи Кондиционеры Ну, Россия, Кондиционеры жат, Россия ударила по институту. Сколько там погибшими официально говорят? 58 официально человек. Официально погибшими сколько? 58, сколько? Человек. 58 человек. Ты в это веришь? Ну слушай, смотри. Если посмотреть на видео и на фото, которые да я да тебе нет. отвечаю. Вот если посмотреть на фото и на видео, вот и посмотреть на, на площадь, то есть если бы там действительно находилось 600 человек на самой же площади, вот в момент снятия видео можно было бы увидеть большущее количество. Вот. А на видео, которые, на видео, которые предоставлены, есть лишь парадный вход, где действительно были люди. А другая сторона, на видео, которое было снято, то есть там, где действительно проводят какие-то мероприятия, там пусто было, то есть там людей не было. Ну, если считать погибших по видео, так там их даже 58 не будет. Их там будет гораздо меньше. Я тебе говорю Потому о фактах, которые знаешь. предоставили вот местные жители, фото и видео подтверждения. Мне... Тем, лишь... тем более, смотри, последний вопрос вот тебе. Вот сейчас вопрос есть. Российский, о, раз... палился, Российский да. разведдрон находился как раз таки над училищем. Вот почему нету по сегодняшний день видео подтверждения тому, что там было 600 человек? Вот я тебе скажу российского разведдрона дрона по э, информации от э, военных источников как раз таки не было. Именно поэтому и атака получилась внезапно, Отлично, потому что давай. если дрон висит. Угу. Если Назови дрон мне, пожалуйста, официальную. Было, видео Назови мне было. официальную позицию. Видеоподтверждение. Назови мне официальную позицию ваших властей о том, что не заявляют, что дрона не было. А, то есть, ты считаешь, ты реально думаешь, что официально Министерство обороны будет давать по каждому такому эпизоду Ты войны, говоришь, не что, было есть позиции. информация от официальных лиц, что дрона там не было. ну, что значит официальные? Близкие к военным кругам. Люди, надо ссылайся, же, ссылайся, ссылайся, Я подкрою и прочту. Канал, канал, файтер. Человек конкретно... Я знаю, кто это такой. По... С... Открываем. Самого... Когда он опубликовал эту новость? Я уже на, у него на канале. Да, 530 тысяч. Говорить, Когда он об этом... Несколько дней назад. Несколько дней назад. А, я включу. Я впишу. Рассказать. Ключевое слово впишу у него в канале. Дрон. Вот. Так. О -о -о. Э... Дрон. Ты как бы будешь там очень много... 4 там, сентября. Так. Что там у нас? Здесь ничего Не нету четверто, четверто, Дальше. Думаю, да, 3 -е. сентября. Так. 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 Тоже нету. Следующее. 3 сентября. Так, так, так. Самолеты сбивают. То есть все, плачет что сбили самолеты. Здесь тоже нету. Так, потом сколько дронов было сбито здесь. Я не вижу никакой здесь информации. Я ну, тебе так... еще раз ну, Так, назов... прочти мне. Назови мне день, я открою. Знаешь, знаешь он ведет с разведосом передачу у нас олове, да плать. слушай а, ты ссылался да, только да. что на него я открыл его официальный канал 530... а ты да, слушай, да слушай да ты мне факты скажи где он об этом написал он пишет он блядь. это инкогнито, он не дает комментарии абрам дай мне шанс купи билет выслушай меня ну ну еще раз такое, я говорю блядь, где в телеграм-канале он об этом написал что ты заднюю даешь кто заднюю я тебе ответить пытаюсь. Где Отмечаю. я это Я это... слушаю. Отвечаю. Пайтер Бомбер ведет передачу 333 называется. Если это было не в посте, то это mm -hmm. передачи, где они также обсуждали это. Там уже голосовое э, текстовки этого нету, может быть. Все, я, я зашел. Уже у него на канале. Ну вот, как найти передачу выпусков. Как найти передачу? У него в канале есть ссылки. Она выходит каждую неделю раз так, в неделю. Смотрим. У него есть ссылки на эту передачу. Так, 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 так. У него в описании нету никакой информации об этом. О чем об этом? Ну о том. Ну, нету. А ссылки на 333. Да, нету у него в описании в телеграм-канале. Ты что, и... последнее. Со сообщение, сейчас на канале, последнее со сообщение 20.59, опубликовано 333 33 ссылка дана. Это не это его, это, это то, что ведет Соловьев, он не является участником. Какой Соловьев? Какой Соловьев? Он... Это канал на ТВ, Соловьев Лайв. Соглашусь, Где генерально меня, не знаю, редактором или директором блять Соловьев, а передача авторская uh -huh. от Файтер Бомбера и uh -huh. Разведоса, их там двое. Соловьева там нету в эфире. А назови мне имя, имя и фамилию вот этого Файтер Бомбера. Сейчас номер телефона тебе можно. А жестнуть, он же ж ведет, его лицо видят. Его лицо не видят. А что он там ведет? А вот ты посмотришь передачу, и ты увидишь. Покажи мне видео, где он утверждал, что дрона не было. Давай. Десять минут ты не а можешь мне вы... предоставить факты. Ты можешь меня. Ты можешь мне не верить. Еще раз тебе. Уже неинтересно. Ты не и можешь утвердить свои слова. Давай. Свободен. Ти можеш мені не вірити. Посилається на цього файтер бомбера, я вам відповім відразу, це типу інкогніто. Ну, по різним даним, що це якийсь бивший генерал російської авіації, який інкогніто веде свій телеграм-канал. Тобто, плюс-мінус є якісь догадки, хто це такий, але офіційно він про це ніде не заявляв, і офіційно про це ніхто нічого не каже, ніхто ніколи не говорив. От, цей посилається на. Цей телеграм-канал там жодної інформації немає. А ну возможно на передачі, на його авторській. Я йому кажу, що це передача Соловйова. Ні, це канал Соловйова, а он там ні при чому. А потом в кінці год маска, ти можеш мені...